Здравствуйте, меня зовут Артем Костерев, я 2008 года рождения, и в фильмах я обычно играю детдомышей, хулиганов, а также какую-то шпану. Также я снимаюсь обычно в исторических фильмах 80-х, 90-х, 40-х. Совсем недавно я снялся в фильме «Мятежники». Это авторский проект Владимира Олейникова, где я сыграл главную роль детдомыша. И мне этот фильм очень понравился тем, что я появлялся посередине фильма и веселил, можно сказать, драму. И драма разрезалась на две части, получалась комедия и драма. И на самом деле это очень классно и интересно. Также я совсем недавно снимался в фильме Карена Шахназарова «Хитровка». Мне понравился этот фильм из-за своей крутой историчности, также прекрасной командой и прекрасным режиссером. Дома на досуге я обычно занимаюсь монтажом, снимаю фильмы, а также люблю подтягиваться, заниматься спортом, и также я плаваю больше 5 лет. Люблю путешествовать, ходить на заброшенные здания вместе с друзьями и, в принципе, люблю гулять. Моя роль – это сыграть на противопоставление какого-нибудь героя, допустим, влюбленного, панка, гота или какого-нибудь ученого гения. Спасибо.